Привет! Лепим с детьми. Сделаем сегодня синего слона. Берем куски пластилина. Два больших. Туловище и голова. Остальное потом. Ладно. Катаем такой овал для туловища. Угу. Теперь катаем шарик для головы. Прилепляем шарик. Плотненько собираем. Дальше делаем ему хобот. Хобот. Катаем колбаску. С одной стороны потоньше. Такую морковку. И приделываем нашему слону хобот. Так его согнем. На кончике откроем. Вот такой вот у нас хобот. Теперь сделаем ему ноги. Для ног возьмем так, как это проще-то. Сделаем колбаску и от нее отрежем 4 одинаковых куска примерно, чтобы ноги были одинаковые. Раз, два, три, четыре. Ноги сделаем не длинными, ну хотя ладно, посмотрим, как получится. Такие, раз немножко. Гладим снаружи. Так. И сзади две ноги. Раз. Два. Тоже их пригладим. Делаем ему. Теперь вот так. Приплющим, чтобы он мог на них стоять. Осталось у нас сделать слонику уши. Два одинаковых куска. Катаем шарики. Расплющиваем. Приделываем ему уши. Два. Второе ухо. Теперь сделаем ему маленький хвостик. Берем. Маленький. Вот так. И остались у нас глазки. Пусть будут глазки белые. Раз уж он такой весь синий. Делаем поменьше, видимо, два шарика. Делаем его. Раз. Два. На глазке зрачки. Раз. Два. Чего нам не хватает? Слону. Бивни забыли. Тоже два маленьких белых кусочка. И делаем ему вот здесь вот бивни. Раз. Два. Такой получился слон.